Всем привет, друзья! Вот что я захотел поесть. Нарезал такого сала с мяском, бачите, с прорезью, подрезал цибульки себе, взял черного хлебчика себе. И сейчас я буду это пробовать. Так захотелось чисто сало с цебулей и черным хлебушком. Mm. Это такие такой убит. Берем кетчуп. видите льем вот так. Одну полосочку вот так на хлебушек. Потім беремо другий соус вкусний, кстати, барбекю. І теж одну полосочку. Це щоб для поєднання різних смаків. Так буде вкусно, я вам кажу. Ось бачите, як получається. Отак. Беремо так сало. Дивіться, вложимо так сюди. І беремо так ось. цибульку ложим. Ну что, и пробуем вот это. А ну-ка. Друзья, я кажу, это такая смукота, сало нежное, мягкое, с мяском. А это у меня корейская морковка. М -м. М -м -м -м. Такая сочно, такая вкусно. Да, як я люблю украинское сало. Вот такая смочная, еще сало, М -м -м. цибульку и хлебушек. Поделитесь на эту красу mm -hmm. Mm -hmm. кто любит сало пишите в комментарии Не так смачно. То зараз сись, бажаю вам смачного, гарного дня і всього найкращого. Бажіть себе.